déjà le pays en lui-même m'a fait une forte impression. La première impression, c'est le calme et la propreté. Le calme et la propreté et la sécurité. Беларусь меня очень впечатлила. Первое, что бросается в глаза, это самое важное, это гостеприимство, чистота, безопасность. Je pourrais coucher dans la rue à Minsk. Je ne le ferai jamais dans une ville française. Я чувствую, что я могу спокойно лечь спать в Минске, чего я никогда во Франции не сделаю. Просит жителей Парижа не выходить на улицы. Все каналы прервали вещание ровно с таким заголовком: «Париж атакован». Мы сейчас находимся на улице Вольтера. От нас, предположительно, 700 метров находится то самое рок-кафе, в котором сейчас, по предварительной информации, находятся заложники, около 100 человек. В эти минуты, а это практически половина первого ночи, по Парижу началась операция по освобождению заложников. Alors, je m'appelle Bernard Coquet. Меня зовут Бернар Коке. Je suis français. Француз. J'habite dans l'est de la France. Я живу на востоке Франции. Je suis père de 5 enfants. Я отец 5 детей. Et grand-père de 5 petits-enfants. И дедушка 5 внуков. Alors, j'étais effectivement... J'avais un commerce de matériaux, de construction. Да, я занимался бизнесом, я занимался строительными материалами. Ce qui peut me caractériser, c'est ma souche paysanne. Mon père est né dans une ferme et une partie de ma famille sont des agriculteurs. Мои корни крестьянские, отец мой был дед крестьяне и занимались сельским хозяйством. Вот происходящее сегодня в мире, мы видим бурные процессы, изменения вообще ситуации в мире. Как люди во Франции, в большинстве своем, воспринимают то, что сейчас происходит? Eh bien, nous constatons, nous sommes nombreux, de plus en plus nombreux à constater, une dégradation de toutes les branches de la société. Мы все чаще констатируем деградацию всех слоев населения. Эта деградация, она в чем выражается? La dégradation, c'est quoi? Alors, il y a une dégradation morale. Это моральная деградация. Depuis la base jusqu'au sommet. С основания до вершины. Nos gouvernants ne donnent pas l'exemple. И те, кто нами управляют, они нам подают пример. De la probité, du bon sens. Они нам говорят о здравомыслии, о, так сказать, таких положительных вещах. Et nous voyons les structures de l'État qui se dégradent. Структуры государственные деградируют. Et nous subissons une immigration constante qui dénature notre cadre de vie. Ouais. И мы видим, что иммиграция тут возрастает, и что наша жизнь как-то к лучшему не располагает. Что касается иммиграции, неолиберальные слои белорусского общества, они воспринимают эти процессы массовой миграции в страны западного мира как процессы формирования нового, более прогрессивного общества, мультикультурализма. Le multiculturalisme est une farce. Это сила, мультикультурализм – это сила.
C'est une erreur fondamentale. Но это фундаментальная ошибка. Quand les anciens Grecs ont fondé la démocratie, Теперь, когда древние греки создали демократию, et ils n'étaient pas persuadés non plus que ce soit le meilleur type de gouvernement. но это тоже не было воспринято, что это лучший вид правления. Cette démocratie concernait des petites cités Эта демократия касалась только маленьких городков, dans lesquelles les étrangers n'avaient pas le droit d'être citoyens. в котором иностранцы не имели права быть гражданами. Quand les Français ont fait la Révolution française, Когда французы совершили французскую революцию, ils ont édicté des principes universels. они создали универсальные принципы. Mais l'universalité n'existait pas dans leur temps. Но в то время не было универсальности. Dans leur esprit, la société n'était composée que de Français. В их сознании общество состояло только из французов. Ну а вот вы, наблюдая изнутри в стране вот эти процессы, можете ли вы сказать, что приток этих, что эти мигранты, они ассимилируют и сливаются с французским обществом? Je pense que 80% des occupants de nos prisons en France sont des étrangers. Я думаю, что 80% заключенных в тюрьмах – это иностранцы. Nous n'avons même plus assez de place У нас даже места не хватает для них. et les condamnés ne vont même plus en prison. И они в тюрьмы, тех их приговаривают, они не могут в тюрьму попасть. Ou alors on libère plus vite, d'une manière anticipée, ceux qui y sont déjà pour faire de la place pour les autres. От них, за счет одних освобождается место для вновь прибывших заключенных, и как-то приходятся такие трудности. Можно ли в связи с этим сказать, что на сегодняшний день мнение простого народа расходится с мнением властимущих? De plus en plus de citoyens ont clairement l'impression qu'il y a une complète incompréhension de l'État, des pouvoirs publics, complète incompréhension et déconnexion du peuple. Il y a les gouvernants, c'est une forme d'oligarchie qui gouverne, qui détient les rênes du pays, et le peuple qui n'est pas consulté, ou s'il est consulté, on ne tient pas compte de son opinion. Il y a un mépris total pour le peuple. Все больше и больше людей осознают, что существует непонимание, существует пропасть между французами простыми и той верхушкой, той властью, которая держит бразды правления страны, и которая совсем не интересуется мнением низших слоев населения. Вот эта пропасть, она очевидна и становится все более явной. У нас в Беларуси представление о Европе как о таком заповеднике демократии, где каждый имеет свободу голоса, возможность высказаться, и власть непременно должна его услышать. И если народ чего-то хочет, то власть непременно должна поступать так, как хочет народ. Ну, по крайней мере, у большинства обывателей в нашей стране мнение о Европе именно такое. La démocratie, en France comme en Europe, ne peut, à mon sens, s'exercer qu'en s'appuyant sur un peuple. S'il y a une fragmentation en différentes ethnies qui n'ont pas le même sens de la culture et de la civilisation,
nous n'avons pas une homogénéité qui permet une réelle démocratie. Демократия должна опираться на народ конкретный, но, как мы видим, народ разнороден, народ, слои, допустим, этнические взять разнообразие во Франции, которое, и поэтому мы не можем говорить о однородности демократических процессов по отношению ко всем этническим группам, которые населяют Францию. La démocratie, c'est la voix du peuple. Демократия – это голос народа. Quelle est la définition que l'on peut donner au mot peuple? А какое вот определение мы должны дать слову «народ»? Ну, по вашему мнению, какой сейчас народ проживает во Франции? Что это за народ? C'est une question embarrassante. Существует ли культурная однородность, как было раньше, хотя бы среди коренных французов? Par exemple, nous, francs-comtois, nous nous sommes battus pendant un siècle, durant un siècle, pour ne pas devenir français. Nous nous sommes battus contre les Français. Les francs-comtois, c'est une région de l'est de la France. Вот тот регион, который я представляю, восток Франции, мы целый век боролись за то, чтобы принадлежать, стать частью французского народа. Les Bretons, les Basques, les Niçois, есть бретонцы, есть les Alsaciens, Эльзаса, Ницца. Toutes ces régions de France représentent des caractères typiques. Все эти регионы представляют типичные черты этноса. Et la monarchie française s'est installée en respectant ces différentes, ces particularismes régionaux, mais en établissant le pouvoir central de la monarchie. Вот монархическая власть во Франции, она, когда установилась, принимала во внимание особенности всех регионов и как бы позиционировала себя центром монархии в отношении всех регионов Франции. Mais tout cela n'est possible que parce que ces gens un peu différents provenaient tout de même de la même race, de la même ethnie, et avaient la même vision de la société, de la morale, des structures sociales. Voilà, ça c'est très important. Это все люди, вместе с тем это все люди одной расы, одного этноса, и которые представляют, имеют одинаковое мнение в отношении ценностей человеческих и других общеполагающих принципов. Un être humain n'est pas une machine que l'on fabrique au jour le jour. C'est un être vivant qui porte en lui-même tout l'héritage de sa génétique, de ses ancêtres. Человек – это не машина, человек концентрирует в себе наследие веков, своих предков, этноса. Это сложный механизм.
несмотря на оцепление, совершенно перекрыть доступ парижанам к месту полиции не удается. Сейчас сюда, к рок-клубу, подъедет президент Олланд с премьер-министром. Это кадры, которые снял на мобильный телефон журналист газеты «Le Monde» Даниэль Псини. Люди в панике выпрыгивают из окон, ломая ноги и руки. Те, кто смог встать, пытаются спасти тех, кто идти не может. В итоге Псини сам бросится на помощь и будет ранен. Если мы говорим о культуре народа, веками сложившейся, как именно тому, что является объединяющим таким звеном, собирающим именно в народ население данных территорий, то процессы, которые проходят сейчас в Европе, и в том числе из Европы приходят к нам, в Белоруссию, они направлены на разрушение нашей культуры. Я имею в виду конкретно разрушение семьи. C'est la destruction de la famille. Oui. Это то, что у нас в стране сейчас пытаются привнести с помощью гендерного равенства. C'est l'égalité de gender, где у нас на официальных сайтах министерств находятся сейчас статьи, публикации о вреде воспитания в семье мальчика как мужчину будущего, а девочки как будущей женщины, потому что это нарушает их право на выбор. Мы знаем, что такие же процессы очень мощно проходят сейчас во Франции, где детей уже с учебных заведений, с детских садов воспитывают изначально как возможность в любой момент выбирать себе любой пол, который ты хочешь. Это уроки сексуального просвещения, разрушающие моральные устои общества, это ювенальная юстиция, которая может разрушить любую семью. Вот в сложившейся ситуации вам, как дедушке 5 внуков, не страшно ли за будущее? Bien évidemment. Cela dit, pour revenir aux propos antérieurs, je pense qu'il y a plusieurs civilisations différentes selon les peuples, mais qu'elles peuvent avoir des points communs, notamment la famille. La famille est l'élément primordial de toute structure sociale. Семья является основополагающей ячейкой всякой общественной структуры. И то есть тут вся цивилизация основывается на этих принципах. C'est la base. Это основа, принцип как основа. Ну и как же французы в большинстве своем относятся к вот этим нововведениям, которые разрушают всю ту культуру, все те принципы существования общества, которые складывались веками? Tout d'abord, il faut préciser que pour ce domaine-là, comme tout autre, le gouvernement essaye de masquer, de ne pas alerter, de cacher. Tout cela se fait en douceur et sans bruit. Что характерно, правительство старается скрыть, замаскировать те действия, которые оно предпринимает в этой сфере. L'évolution se fait un petit peu tous les mois, toutes les semaines. Эволюция, она протекает ежедневно, еженедельно, можно сказать, ежемесячно. C'est un savant calcul
pour éviter les réactions. Все это делается для того, чтобы избежать реакции. Et depuis plusieurs dizaines d'années, le processus est en cours. И этот процесс, эти действия наблюдаются уже на протяжении десятилетий. Ce qui est normal aujourd'hui aurait fait descendre mes parents dans la rue avec un fusil pour protester. Ça aurait été une révolution. Ce qui est admis aujourd'hui communément. То есть цель – это то, чтобы не вызвать массовых протестов, чтобы люди не брались за оружие, чтобы избежать всего этого. Le danger est aussi dans notre faculté à s'habituer. Опасность тут состоит в том, в нашей способности свыкаться со всем. Donc les gens qui sont conscients du problème, de tous ces problèmes de la vie qui mettent en danger la base de la vie, tous ces gens doivent communiquer et protester. Люди, которые осознают всю опасность вот этих разрушительных процессов, основополагающих, в том числе в семье, они должны объединиться и протестовать. Et dans le monde, tout change un jour. И в мире все может поменяться. Le vent va tourner et tout va changer. Подует другой ветер, и все поменяется. Il y aura des événements providentiels. И будут события пророчащие. Mais il faut aussi aider la Providence. Но этому надо какое-то просветление, надо помочь этому. Мы будем надеяться, что европейское общество справится. Мы пока держимся, белорусское общество довольно традиционное, поэтому многие процессы у нас тормозятся буквально самим обществом. Теперь хотелось бы узнать о освещении тех проблем, которые сейчас выходят за рамки Европы, то есть это прежде всего отношение европейского населения к России и к тем событиям, которые сейчас разворачиваются вокруг нее. То есть, если мы берем последнее, то это начало операции в Сирии, которую начали российские войска с согласования, точнее по просьбе властей Сирии. Vous faire une confidence, j'ai été éduqué dans une conception très anti-russe et anticommuniste dans mon pays. Следует сказать, что я был с самого начала воспитан антисоветской и антикоммунистической атмосфере. Et très pro-américaine. И проамериканской. Et aujourd'hui, il y a un échange total des données. Сейчас ситуация полностью изменилась. De plus en plus de Français admirent Vladimir Poutine. Все больше и больше французов восхищаются Путиным. Mais ce sont des gens dont la vie ne compte pas pour l'instant. Но это люди, Ces gens du peuple. простой народ, с мнением которого не считаются. Et effectivement, je pense que Vladimir Poutine a, avec sa diplomatie, dont le directeur, M. Lavrov, a œuvré d'une manière extrêmement intelligente avec la Syrie. На мой взгляд, Путин и министр Лавров проводят довольно умную, разумную политику по отношению к Сирии. Quand je pense que des avions français sont allés bombarder des monastères en Serbie, Вот
вот французские самолеты, когда бомбили монастыри в Сербии, C'est très bien. когда я об этом подумаю, что это... А если мы коснулись Сербии, скажите, пожалуйста, вроде бы это было уже и давно, но на самом деле совсем недавно. Как воспринималась французским обществом вот эта операция против сербов? Il est certain que les Français ont commencé à réagir et à changer leur opinion et à se méfier des médias. Il y a un changement, une réaction d'une part importante de la population. Большинство французов, конечно, отреагировали на это, и произошло даже изменение их мнения по этому вопросу. Nous avons une association en France qui a une très belle action humanitaire pour les enclaves serbes au Kosovo. У нас есть во Франции организация, которая высказала свое мнение по поводу анклава в Сербии, Косово. Enclave chrétienne serbe. Христианский анклав Сербии. Par contre, je me suis rendu à une réunion chrétienne avec notre évêque. И я присутствовал на встрече христианского общества с священнослужителем, Qui présentait des familles de migrants. который представил фамилии мигрантов. Et ces familles de migrants venaient d'Albanie ou du Kosovo. Это семьи из Албании и из Косово. Et chaque fois, je posais la question, êtes-vous musulman? И каждый раз я спрашивал, вы мусульмане? Et à la fin, je me suis levé debout dans la salle. И в конце я поднялся в зале. Et j'ai dit à ces gens catholiques, И сказал этим католикам, vous faites venir des musulmans en France вы сюда привозите мусульман во Францию, alors qu'ils tyrannisent des chrétiens au Kosovo. а они же тиранизируют христиан в Косово. Faites venir des chrétiens. Тогда пусть к нам христиане прибывают. Et le prêtre est venu vers moi pour me sortir de la salle. И вот этот священник, он взял меня за шкирку и выбросил из зала. Que voulez-vous faire? Что вы тут будете делать? Года полтора назад у нас по телевизору показывали картинки из Франции, где огромное количество французов вышло на улицы протестовать против закона о разрешении браков между геями. Нам показывали, как эти демонстрации жестко довольно разгоняются. И часть населения у нас, мои в том числе некоторые знакомые, они не поверили этому видео, сказали, что это пропаганда, что в Европе такого быть не может, чтобы так насильственно разгоняли подобного рода шествия людей. C'est plus vicieux encore. Pour créer une mauvaise image de la manifestation, des policiers en civil, sans uniforme et sans brassard, sont intervenus pour faire des provocations. Ну там что произошло, там люди не полицейские, а в цивильном и без опознавательных знаков они набросились на манифестантов. Это была провокация чистая. Et entraîner certains éléments à déborder. И они как бы инициировали, провоцировали некоторых манифестантов на насилие. De manière à pouvoir uniquement montrer à la télévision cette scène de violence. Это чисто, чтобы люди увидели эту картинку по телевизору. А полиция в это время? Et la police a réagi. La police réagit toujours aux ordres du gouvernement. Полиция всегда реагирует на приказы правительства. Et ils ont gazé des enfants, Они газ пустили на детей, des grands-pères, des grands-mères. на детей, на старых людей, бабушек и дедушек.
То есть, если я правильно понял, то эти провокаторы, в общем-то, были со стороны гей-сообщества. Защищали... Ces gens qui ont fait cette provocation, c'était du côté des gays sociétés. C'était des policiers, Это были полицейские. sans uniforme et sans brassard. И без опознавания. Oui, c'est une méthode Это такая методика. de manipulation des foules. Это методика манипуляции толпой. То есть, получается, что это действительно имело место быть и было санкционировано властью. Donc c'était sanctionné par les pouvoirs. C'était les ordres. Да, это были приказы. В воздухе кружат вертолеты. За каждой полицейской машиной спецназ. Люди в штатском – спецслужбы. Штурм длился час. Заложники позже расскажут. Террористы ворвались в зал и хладнокровно расстреливали всех. Зрители падали с балконов. В партере умирали от ран. Через 1,5 часа агонии и мучений заложников террористы были обезврежены. У нас в определенной части общества, особенно у молодых людей, бытует устоявшееся мнение, что наше общество нищее, а в Европе все процветают. Так ли это? Il est vrai qu'en Occident, nous pouvons être confrontés à une richesse, un luxe qui peut être même parfois oppressant et désagréable. Ну, иногда на Западе мы можем встретить богатство, люкс, роскошь, которая носит несколько подавляющий характер и неприятное. À côté de cette richesse, notamment en France, nous pouvons aussi être confrontés à cette présence qui me dérange fortement de masse d'étrangers, de masse importante d'étrangers qui viennent d'Afrique noire ou d'Afrique du Nord. Еще наряду с этим богатством и люксом можно встретить много иностранцев, которые приезжают, мигрантов из стран Африки. Это тоже есть и все более очевидно. Et cela crée un climat d'insécurité. И все это создает климат, придает отсутствие безопасности. Toutes les nuits en France, plusieurs centaines de voitures sont en feu. Каждую ночь сотни машин во Франции возгораются. On ne compte plus chaque jour le nombre de viols. А сколько каждый день актов насилия и изнасилований, это даже подсчету не дается. Les vols avec menace d'une arme à feu. А сколько грабежей с угрозой оружия. Les gens du peuple, comme moi, ont l'impression que l'on protège plus les personnes qui sont malfaisantes que les victimes. On protège plus l'agresseur que la victime en Такое France. впечатление, что во Франции больше защищают агрессора, чем жертву. Même la police Даже полиция. est victime et ne peut pas riposter. Даже полиция является жертвой и не может дать отпор. В таком случае, как вы оцениваете ту безопасность, которая есть в Беларуси, которую вы увидели, и которая действительно реально присутствует? Отсутствие вот этих столкновений, каких-то массовых побоищ, ну и вообще, как таковых угроз жизни. Является ли, по-вашему, это достижением нашей страны, которое превзошло достижения европейских сейчас стран?
Ça ne peut être qu'un avantage. Да, это ваше достижение. Je trouve que nous allons, je pense que nous allons vers de graves problèmes en France et en Occident, en Europe de l'Ouest d'une manière générale. И нас ждут большие проблемы, как во Франции, так и во всей Европе. Si les jeunes de Bélarus regardent nos pays avec des yeux envieux, il faut bien qu'ils se rendent compte que c'est une illusion. И вот молодежь, которая считает, что на Западе там все так хорошо, эта молодежь, значит, там среди них царит иллюзии, полностью иллюзии. Показалась ли вам наша страна интересной лично для вас? Est-ce que notre pays est intéressant d'après vous? Moi, je pense que on peut se sentir très bien au Bélarus. Я думаю, что можно чувствовать себя очень хорошо в Беларуси. Et je souhaite revenir au printemps prochain pour la commémoration de la guerre patriotique le 9 mai. И я хотел бы, намерен приехать весной следующего года на 9 мая, на День Победы. Et j'essaierai de venir avec ma famille. И я постараюсь приехать со своей всей семьей. Я надеюсь, что 9 мая, конечно, будет у нас намного красивее. Весна, лето в Беларуси очень красивая пора года. Le mois de mai, le printemps, ici, c'est très beau comme Oui. la nature, très belle. C'est la période très favorable. Даст Бог, мы с вами встретимся, может быть, как раз на 9 мая. Et on peut se rencontrer, par exemple, le 9 mai. Oui. Очень было приятно с вами пообщаться. C'était très agréable de vous parler. Merci beaucoup.